Всем привет! Мы начинаем сегодняшний репорт Angry Birds. Так, что это у нас? Ну, что это было? Дальше. И остался еще один. Птицы. Так, дальше. Спасибо. На, всех сломали. Еще две птицы осталось. Это видео уже очень быстро, потому что почему-то дальше 15 минут нельзя. О, вот, значит, взрывается, да? Вот этим мы ничего не докажем. Да я моя. На. И последний. Вот все. Я не помню, какой это еще делает. Если набрать большой след, то набрать маленькой. Кто-то в 3, я понял. Господ. Мимо вообще. Господ, я проиграл. Вот падает. Отлично. Дальше. Да, Господи. Вот это убито. На. Осталось еще жирная птичка. На. Ну да. 2, 3. Дальше.
Что будет, если я на него нажму? Еще одна птичка у нас осталась. Давайте заберем меню. Давайте еще 3 пройдем. Чё? Это же круто! Нет! Так. На. Господи. Так вот, надеюсь, вам понравилось это видео. Всем до встречи и всем пока.